Я ничего в ее не возьму. Хотя дуже обидно. А ваши а вещи? Там где? Бачу? Я свои вообще не бачу. Не так а вы что-то вот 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 вот, вот, можете найти? Вещи тут. в комнате, оно поставлено. Оно Зеркало, плафон. Зеркало, нормально. Да где но... нормально? Вы потрогайте. Вот это вот Потрогайте одеяло мокрое. Потрогайте. Что вы вот, нормально. Вы бы его взяли вот это. Нормально. Ну, а что теперь делать? А что? Ничего. Лена, ну, да, достань вот это. А достань. Дивись, все, все. Оно ж ось погнивше уже. По Поотпадало все. Ну вот, одеяло, потрогайте. Какие вот эти одеяла? Потрогайте. Чини, вон их вот о, что? что? что за гнилью. Ну, я не знаю, я не знаю, что тут можно. Я не где, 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 а Что, у вас что тут можно найти? Вот, наверное, ковер чей-то гнидый. Светлый, наверное

Миле. Вот мой, моего хлопца это, альбомы, и он а мои и альбомы. И как? Да Павла, ничего. это будет. А что мы... Возьмите еще один. И еще, вот это называется, в них не гринвешки Что не видно, что людина там жива уже раз... все вся сохранилось. Пришли, разкручили. Что тут можно? Он вот, два, флаконы разбить три, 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 все три, три, все. три, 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 забирали.